Добрый день, мои дорогие! Добро пожаловать ко мне на кухню! Сегодня готовлю торт «Мелодия». В клавишных инструментах есть черные и белые клавиши, с помощью которых можно создать приятную мелодию. В составе этого торта есть светлые и темные коржи, белый и темный шоколад, которые создают свою неповторимую, запоминающуюся мелодию вкуса. Готовится торт совершенно несложно. Давайте приготовим. Для светлого бисквита нам понадобится 4 небольших куриных яйца, яйца категории S1, то есть примерно 50 с чем-то грамм каждое, 60 грамм сахара, 80 грамм муки, 65 грамм молока, 50 грамм растительного масла без вкуса и запаха и буквально щепотка соли. Сахар делим на 10 и 50 грамм. Куриные яйца разделяем на желтки и белки. В желткам всыпаем щепотку соли, 10 грамм сахара и хорошо взбиваем в светлую воздушную массу. В несколько приемов добавляем растительное масло, каждый раз хорошо прорабатывая миксером. Затем в несколько приемов вливаем молоко и еще раз очень хорошо прорабатываем миксером. Всыпаем муку и коротко пробиваем миксером. Размешиваем до однородного, не густого теста. Венчики миксера моем с моющим средством и затем хорошо обсушиваем, чтобы они были без следов влаги и жира. Взбиваем яичные белки пока без сахара до мягких пиков. А затем в несколько приемов вводим оставшиеся 50 грамм сахара и взбиваем до устойчивого состояния. И затем в 2-3 приема вмешиваем взбитые белки в желтковую массу. Мешаем аккуратно, бережно, складывающими движениями, двигаясь лопаточкой снизу вверх от краев к центру. В общем, точно так же, как мы обычно замешиваем бисквитное тесто. Вот такое негустое бисквитное тесто получается в результате. Выпекать бисквит я буду на противне. Размеры противня примерно 30 на 40 см. Противень я застелила бумагой для выпечки. Выливаем бисквитное тесто, разравниваем. Выпекаем бисквит предварительно разогретой до 170-180 градусов Цельсия духовки примерно 20 минут. Готовность определяем либо легким надавливанием на середину, палец не должен проваливаться, либо при помощи деревянной палочки. Она должна выходить чистой, без следов теста. Даем бисквиту слегка подостыть. Накрываем либо чистым листом бумаги для выпечки, либо полотенцем. Аккуратным, но быстрым движением бисквит переворачиваем. Отделяем бумагу, на которой пекся бисквит. Кладем бумагу чистой стороной к бисквиту. И аккуратно сворачиваем бисквит в нетугой рулон. Нам главное задать направление, поэтому туго сворачивать бисквит не нужно. И в таком виде даем полностью остыть. Для рецепта нам понадобится испечь 2 таких бисквита. Второй бисквит печем точно так же, как мы пекли первый. Итого для торта я подготовила 2 светлых бисквита. Для крема нам понадобится 500 мл жирных сливок для взбивания жирностью 30% и выше. Я обычно беру 35% сливки, но на этот раз их не было, поэтому беру 33%, они тоже подойдут. 100 грамм горького шоколада для темного крема, плитка белого шоколада для светлого крема. У меня плитка весом 85 грамм, но можно взять 100 грамм. И 70 грамм ореховой пасты для темного крема. У меня нутелла. Готовится и темный, и светлый крем абсолютно одинаково. Для темного крема отмеряем 250 мл жирных сливок, нагреваем их практически до кипения. В горячие сливки кладем темный шоколад, даем постоять 3-5 минут, чтобы шоколад подтаял, а затем размешиваем до однородной массы. И убираем в холодильник как минимум на 2-3 часа. Можно и на более длительное время. Наша заготовка должна очень хорошо охладиться.
Заготовку для белого крема готовим абсолютно таким же образом. Отмеряем 250 мл жирных сливок, нагреваем их практически до кипения, кладем белый шоколад, оставляем на 3-5 минут, чтобы шоколад подтаял, а затем размешиваем. И также убираем в холодильник как минимум на 3 часа. Сливки с шоколадом должны хорошо охладиться, иначе они просто не взобьются. Достаем из холодильника подготовленную основу для крема и взбиваем до устойчивого состояния. Добавляем ореховую пасту, размешиваем, и наш темный крем готов. Разворачиваем бисквит и разрезаем на полосы. Высота полос примерно 6 см. Полосы должны быть ровными, чтобы торт вышел аккуратным, поэтому используйте для нарезания любую мерочку. У меня это свернутый лист бумаги для выпечки, на который пекся бисквит. В результате из одного листа бисквита у меня получилось 5 полос. Высота каждой полосы примерно 6 см, длина примерно 40 см. Сверху наносим половину всего подготовленного темного крема и равномерно распределяем. Затем вот таким образом сворачиваем в улитку. Сворачиваем первый рулетик, на него наворачиваем следующую полоску, кладем на лист бумаги и пока отставляем в сторону. Разворачиваем второй бисквит. Совершенно таким же образом его делим на полосы. Сверху промазываем оставшейся половиной темного крема. И затем вот таким образом наворачиваем на нашу заготовку. Убираем заготовку на час-полтора в холодильник, чтобы она хорошо охладилась, стал более плотным крем и слои хорошо сцепились, схватились между собой, чтобы наша заготовка хорошо держала форму. Для темного коржа нам понадобится 4 средних куриных яйца, 90 грамм горького шоколада, 120 грамм сахара, 80 грамм муки, 90 грамм сливочного масла, чайная ложка ванильного сахара и буквально щепотка соли. Куриные яйца разделяем на белки и желтки. Шоколад растапливаем и даем остыть до комнатной температуры. Просеиваем муку, взбиваем сливочное масло. Сливочное масло должно быть не прямо из холодильника, его нужно заранее достать и дать согреться до комнатной температуры. Добавляем 1-2 столовые ложки сахара из общей нормы, ванильный сахар и хорошо взбиваем в легкую воздушную массу. Затем постепенно по одному за раз добавляем во взбитое сливочное масло куриные желтки и каждый раз хорошо прорабатываем, взбиваем масло миксером. Вливаем растопленный шоколад. К этому моменту шоколад должен быть комнатной температуры. И еще раз хорошо промешиваем миксером. Лопасти венчиком моем с моющим средством и обсушиваем, чтобы они были без следов жира и влаги. К белкам добавляем щепотку соли. И сначала взбиваем до мягких пиков. Затем постепенно всыпаем оставшийся сахар и взбиваем до устойчивого состояния. Аккуратно вмешиваем взбитые белки в шоколадную массу. Выкладываем первые 2 столовые ложки белков и просто размешиваем. Этой порцией белков мы как бы разбавляем шоколадную массу, делаем ее менее густой. И в 2-3 приема вмешиваем оставшиеся белки. Вмешиваем очень аккуратно, складывающими движениями, стараясь максимально сохранить тот объем, которого мы достигли взбиванием белков. И в последнюю очередь вмешиваем в тесто муку. Муку вмешиваем также в 2-3 приема, аккуратными складывающими движениями. Лопаточкой двигаемся от краев к центру, снизу вверх. Вот такое бисквитное тесто получается в результате. Оно несколько гуще, чем обычное бисквитное тесто. Выпекать бисквит я буду в кондитерском кольце. Я отрегулировал диаметр кольца таким образом, чтобы он соответствовал диаметру улитки из светлого теста. У меня это 21 см. Выкладываем в форму, разравниваем
Выпекаем бисквит предварительно разогретой до 170-180 градусов Цельсия духовке. Печется бисквит примерно 35-40 минут. Готовность определяем деревянной палочкой. Из центра бисквита она должна выходить чистой, без следов теста. Свежеиспеченный бисквит прямо в форме ставим на решетку и даем полностью остыть. Когда бисквит полностью остынет, его можно будет вырезать из формы. Вот такой он получился по высоте. Сверху на бисквите хрупкая корочка. Я ее соберу. Эту корочку я затем измельчу в крошку и буду использовать для украшения торта. Снимаем бисквит с бумаги и разрезаем на 2 коржа. Бисквит получается очень нежным, влажным. Вот такой красивый, пористый он внутри. Достаем из холодильника подготовленную ранее заготовку для белого крема. Это сливки с шоколадом. И взбиваем до устойчивого состояния. И у нас все готово, нам останется только собрать торт. На сервировочную тарелку кладем первый темный корж. При желании вы можете корж пропитать, я его пропитывать не буду, поскольку он получается нежным, достаточно влажным и, на мой взгляд, не требует пропитки. Но при желании вы его можете пропитать сахарным сиропом. На корж выкладываем примерно четверть подготовленного белого крема. Сверху кладем улитку. Еще четверть белого крема. Шоколадный корж. И покрываем торт оставшейся половиной белого крема. Покрываем бока и верх торта. Далее вы можете украсить торт так, как вы сочтете нужным. Я на этот раз просыпала бока торта рубленым миндалем и немного затонировала их крошкой из корочки от шоколадного бисквита. Немного крошки сверху. Взбила дополнительные 100 мл жирных сливок с сахарной пудрой. Взбитые сливки переложила в кондитерский мешок с зубчатой насадкой. И отсадила вот такие башенки по периметру торта. Просыпала крошкой середину и украсила растопленным шоколадом. После сборки ставим торт еще на час-полтора в холодильник, чтобы он хорошо охладился. И наш торт готов. Вот так симпатично он выглядит в разрезе. Итак, наш торт готов, и мне остается пожелать вам приятного чаепития. Приготовьте, попробуйте. Очень надеюсь, что он вам тоже понравится. Спасибо, что были со мной, смотрели видео, и всего вам самого-самого доброго. До новых встреч, до новых видео.